работаем в этом торговом центре. Э, вчера девочки, первые, кто обратился, это с марафона, они услышали треск и увидели, что в них деформируется стойка, которая держит. Мы начали обращать внимание ну, как бы на наши изменения. У нас тоже потолок, который вот эти металлические фигуры ближе к поручням начинают гнуться. Сегодня уже у нас директор магазина приехала, и вот мы выходим домой, закрывается Амстор. За скузом с Технічні несправности даху, проходить эвакуация людей. Амстор темчасово не працює. Вчера вечером уже часов где-то в 6 начали уже грохотить крыши и прогнулись балки. И мы тогда уже нас, в принципе, подпускали, а сегодня мы пришли второй раз, уже приехал начальство Амстора. Я вряд эвакуируем Закрываем, будем чинить, чистить и так далее.